Так, вышел на охоту вот сейчас. Амур, боцман, Тайфун и Зевс. Ну и сейчас где он? Он. Фотон. Я фотоном прям поднялся с носа. Ого, она молодец. Догоняет? Ну, ща они там, если он крутит, если он достанет его бы. Вон, там боссона вижу. Я там мелькает, тут видно. Мелькает. Стой, давай, давай, давай! Да бог его знает, Сань. Взяли сейчас с той стороны и шел, не снимал. С этой стороны взял. Вот, как крути, фотон. Развернул сюда, шел. Сзади, понял, идет. Ага. Амур ему навстречу, зайца, короче, сбивает, и Тайфун уже подхватывает его. Короче. Заяц кубаем, и Тайфун взял. Сработали, короче, навстречу. Куда содрал? А это Амур его, да, смотри? Вот здесь Амур подбил, а туда, вот видишь, вправо. Нехило, да? Не снимай, что снег, ты же видишь, снежок сегодня шел. Нельзя, нельзя. Он сорвал. И у меня второй сейчас выскочил.